Иисус говорит: советую тебе купить у меня золото огнем очищенное. Знаете, что такое золото? Пророческий взгляд, Писание, что такое золото? Это рема, это откровение Божьего Слова. И откровение Божьего Слова просто так не приходит. Его нужно покупать. Это время, проведенное с Богом. Это время, проведенное в Его Слове. Это не просто чтение, где ты прочитал и забыл, когда закрыл Библию, о чем ты вообще читал. Рема – это то, что ты прочитал, и ты завис на этом, и ты думаешь: ничего себе, как я раньше этого не видел. Это золото огнем очищенное.